Чугунный камин. Китайский. Ничем не отличается от финского. Не вижу разницы. Подвальная. Так, приток воздуха закрываем. В принципе, горение ничем не отличается. Закрываем верхнюю подачу воздуха. Моментально прекращается горение. Камин перешел в режим тления. Все. Вот так будет гореть практически всю ночь. Нежно, аккуратно, красиво. Дров хватит часов на 6 при полной закладке. Надо активизировать горение. Открываем заслонку. Мгновенно воздух пошел. Все, активное горение. Ребят, класс. А обратно. Режим тления. Вообще супер. Еще раз фокус-покус. Верхняя подача воздуха. Стекло идеально чистое. Не коптится. Всем пока.